Иоанна, 5 глава. И самый короткий стих в этой главе. Кто знает, какой стих? Последний стих. 21 стих. Очень простая проповедь сегодня, но очень глубокая. У кого болит пятка правой ноги. Пятка правой ноги, вы знаете себе, вы на работе наступили на что-то, или где-то вы наступили на что-то, у вас что-то там, плохо. Пятка правой ноги. Вы одеты в обуви сейчас, и в носки, но перед носки вы ставили что-то там тоже, чтобы вам стало легче, но все равно не стало легче. Болит. Либо это опухоль, либо это нарывы, чтобы это не было. Во имя Иисуса, я молюсь, чтобы сила Божья прикасалась к вам и исцелила вас. И это человек, у кого также очень тяжелый простуда, очень плохая простуда. So, вообще нос у вас заблокирован. Именем Иисуса, пускай воздух начали поступать. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Первое послание Иоанна, 5 глава, 21 стих. Первое послание Иоанна, 5:21. Очень простой стих. Написано: дети, храните себя от идолов. Аминь. Аминь, там написано. Дети, храните себя от идолов. Аминь. Я проповедую сегодня на теме «Храни себя от идолов». Если вы пишете, напишите. Храни себя от идолов. Если есть время, когда нам очень нужно слушать подобные проповеди, то это сейчас. Если есть время, когда очень нужна, очень острая эта тема, то это в такое время, которое мы живем. Время, в котором мы живем, это время суеты. Это время и поколение, где люди бегают туда-сюда и ищут себе какое-то упокоение. Человек, у кого есть опухоль в теле, это у вас правой стороны вашего тела, у вас на реве опухоль там, и уже начала открываться чуть-чуть. Именем Иисуса, я молюсь, чтобы эти опухоли засохли. Властью и силою Бога. Во имя Иисуса будьте здоровы. Люди ищут себе успокоение в жизни. Люди хотят какую-то гарантию, страховку. И это всего толкает их на то, чтобы даже неосознанно ими приобрели себе и накопили себе массу идолов. У вас на работе, везде в доме, по общению в круге, у вас много людей, которые просто служат идолу или идолам. Но самое интересное в том, что даже сегодня, в этом зале, есть люди, у кого есть идолы в жизни, и они об этом не знают. Кто из вас знает, что у него есть идол в жизни? Идол. Какой у вас идол? Хорошо, вы будете знать сегодня. Но одна только призналась, что у нее есть идол в жизни. Знаете, может быть, больше, чем одного. Точно больше, чем одного человека, у кого идол в жизни. Но Бог говорит: дети, храните себя от идолов. И вы знаете, проповеди, которые я читаю в последнее время, это чтобы подготовить вас к благословению и прорыву, который Бог даст нам в этом году. Когда Бог готовится благословить, поощрять и просветать человека, если он не будет подготовлен к этому просветанию, это просветание может его привести к самой большой трагедии в его жизни. Просветание – хорошая штука. Бог хочет, чтобы мы просветали, чтобы мы хорошо жили, чтобы у нас все было. Но если вы не будете не подготовлены к нему, это приведет вас к самому трагическому последствию.
Поэтому Бог, я считаю эти все проповеди сейчас. Чтобы когда Божье благословение придет, чтобы вы могли быть в состоянии принять их без последствий. Чтобы последствия были только положительные и хорошие. Вы слышите меня? И Библия говорит, обращайся к нам и говорит, дети. Бог называет нас детьми. И вы знаете, если вы хотите знать, ну, я изучал это в литературе, в институте, я сам журналист, и поэтому нас писали писать, нас научили писать. И по закону литературы, или если вы хотите писать статью или книгу, тема или содержание книги или статьи раскрывается либо в первой странице, либо в последнем. Либо в первой главе, либо в последней. Суть послания. Если вы хотите знать суть статьи или книги, это будет либо в первой главе или в последней главе. То есть там всегда обращайте особенное внимание, потому что это будет введение и заключение. Все, что автор хочет вам сказать, содерживается в последнем строке, или в последней части, или в начале. И вся книга, первая и последняя книга Иоанна, то, что он написал верующим, в конце концов он подводит себе итог в этой 5 главе. И этот итог является самый маленький, самый короткий из всех стихов в этой книге. И очень простой такой совет, очень простая фраза. 5 глава, 21 стих. Дети, храните себя от идолов. Аминь. Эта фраза говорит нам об этой книге в целом. О том, о чем была книга. Допустим, если я как журналист читаю, если я не буду читать эту книгу, и мне просто дадут эту последнюю фразу, и мне скажут, расскажи, о чем книга. Я вам расскажу. Во-первых, книга написана к детям. Я знаю, потому что здесь написано дети. Значит, эта книга есть книга, которая больше всего обращается к верующим как к детям Божьим. Вы можете читать все остальные книги Библии, но это первое послание Иоанна имеет больше обращение к детям Божьим. И как Бог обращается к нам и говорит, дети. Бог хочет, чтобы вы себя чувствовали его детям. Братья и сестры, очень часто мы себя не чувствуем так. Я вам скажу по правде. Да, мы чувствуем себя верующими. Мы чувствуем себя верующими. Да, мы знаем, что мы члены церкви слова веры. Но Бог хочет, чтобы мы шли дальше. Бог хочет тебя видеть по-другому. Бог хочет тебя видеть детьем. Прежде всего, если ты что-то должен знать о себе, нету ничего более важного для верующего, чем знать, что я ребенок моего Отца, Небесного Бога, что я дитё Божье. Это осознание не просто должно быть у тебя под сознанием. Это осознание должно быть у тебя на первом плане твоей жизни. Каждый день, куда бы ты ни ходил, что бы ты ни делал, чем бы ты ни занимался, это должно быть в первом плане твоей жизни, что я все-таки дитё самого великого Бога. Когда я в автобусе, когда я в троллейбусе, и я вижу всех прочих людей, я вижу себе, что я особенный тут. Я кто-то, я есть личность. Притом личность неординарная. Не потому что я проповедник, не потому что я темнокожий, не потому что меня зовут Сандей, но потому что я родился от Бога самого. Это осознание есть ли оно у тебя? Сопровождает ли ты это мысль, что чувствуешь ли ты то достоинство, которое идет от того, что ты есть дитё Божье? Какое-то чувство достоинства должно быть у тебя постоянно. Какое-то чувство чести должно тебя сопровождать. И когда ты говоришь,
Ty nie tylko napominaj sobie об этом. Ты, твои отношения, твои поступки напоминай себе об этом. Когда ты молишься Богу, когда ты общаешься с Богом, ты напоминай себе об этом. Господь, ты мой Отец. Просто я с тобой мы одни. Я тебя просто люблю. Вы знаете, как дети прибегают к своим отцам и падают, и держат за ноги отца. Да? О, папа. Я жду, что когда это моя будет. Я больше буду себя. Но скоро. Вы знаете, как дети у вас это делают? Ну, мама, держи за ноги. Ты тоже должен иногда так поступать с Богом. Почему не прибежать к Нему, каждый день держать Его, Иисус? Папа, я имею Отец. Он может быть гордым вами. Он может назвать вас Отцом. Так что первое, прежде всего, эта книга, речь идет о том, что Бог есть наш Отец. И вы можете найти подтверждение. Первое послание Иоанна 4:4 и другие места тоже. Но давайте будем читать 4 стих, 4 глава. Дети, опять дети, видите как? Вы от Бога. Откуда мы? Вы от Бога. И победили их. Ибо тот, кто в вас, больше того, кто в мире. Дети. Потому что вы дети Бога. Если вы уже приняли Иисуса своим Господом и Спасителем, вы дети Бога. И Бог говорит, тот, кто в вас, больше того, кто в мире. Амин. Тот, кто в вас, больше того, кто в мире. Но не об этом сейчас проповедь. Библия говорит, дети, храните себя от идолов. Потому что Бог любит вас. Любой любящий отец всегда заботится о своих детях. Он не просто заботится о том, чтобы у них не была нужда. Но прежде всего, любой любящий отец заботится, чтобы его дети не вредили себя. Не навлекли себя вред какой-то. Правда? Когда ваш ребенок выходит, может без вас на улицу или в школу, вы предупреждаете его. О, не иди туда. Не делай то, не делай другое. Бывает такое? Конечно, мы даем им какие-то наставления, потому что мы беспокоимся о них, потому что мы заботимся о них. Правда? Правда. Вот таким же образом, Бог, Он обращается к вам как дети, Он знает, что Он к вам, Он знает, что Он ваш Отец, и Он говорит, дети, вы слушаете меня? Дети, у меня одно наставление для вас, как дети. Если вы мои дети, это наставление важно. И жизнь важна. Необходимо для вас. Как дети, если вы мои дети, дети Бога, то есть одно, которое вы должны делать. Есть что-то, от чего вам надо сохранить себя. Есть что-то, от чего вам стоит убегать. Если вы мои дети, если есть это отношение отцовское между мной и вами, если вы на самом деле дети, то делайте одно. Храните себя от идолов. Родители, вы понимаете, что это такое, когда вы даете наставление вашим детям. Если вы не родители еще, вам родители предупредили о каких-то вещах в жизни. Что не делайте, предупреждение. Потому что они любят вас, вы их дети. Таким же образом, Бог говорит сейчас, вам, как его детям, есть что-то, от чего нам с вами надо избегать, от чего надо хранить себя. Что написано? Храните себя от чего? От идолов. Но если это так серьезно, если вся книга, целая книга послания Иоанна, вся книга была написана о том, чтобы дети Божьи научились хранить себя от идолов, то это должно быть что-то серьезное. Весь этот стих только об этом. Дети, храните себя от идолов. Аминь. Это должно быть факт в моей жизни. Это должно осуществляться как-то в моей жизни. Дети, храните себя от идолов. Хорошо, я слышал. Но я уже много раз это слышал. Но как по поводу... Хорошо, слышал. А как насчет действия? Как насчет реальности этого? Братья и сестры,
Jest sobie sochranić себе от живота или хранять себя от живота, нам надо знать, что это значит. Идол. От чего нам стоит себя хранить. Значит, что такое идол? От чего нужно себя хранить? Идол – это не, знаете, такое понятие идолов было раньше, особенно у меня. Я не знаю, как у вас, но я то же самое. Идол – это было как статую какое-то изображение, которым люди поклоняются и так далее. Но идол – это не обязательно так. Идол такой, бывает, да. Но это только одно понятие идола. Но идол на самом деле есть любая вещь, слушайте, или личность любой, который занимает место, которое принадлежит Богу в сердце любого человека. Слушайте, в сердце каждого человека Бог резервировал себе место. Так что в твоей жизни, в твоем сердце есть одно место, которое по праву принадлежит Богу. В сердце каждого человека есть. Знаешь ли ты об этом? Не знаешь, это твоя дело, твоя проблема. Но есть место, которое Бог резервировал для тебя. Now, теперь люди, которые не служат Богу полностью, они не знают об этом. Или которые не верят в Бога. Они просто живут. Они заполняют это место, Божье место, в сердце их всякими вещами. Они заполняют либо любовью к матери, к родителям, либо любовью к жене, к мужу, к детям. Разные. Заполняют некоторые работой, некоторые этим делом, алкоголем, некоторые какими-то другими трудными привычками и так далее. Хотя это место принадлежит по праву только одному. Иисусу, Богу, Он хочет занять это место. Поэтому человек не может быть счастливым никогда. Нету счастья вне Христа. Нету счастья вне Бога. Потому что если ты место, кто из вас знает, что сердце, это, в принципе, термометр жизни. Это, ваше сердце – это самая главная часть вашей жизни. То, что у вас в сердце, определяет то, что у вас в жизни. То, что в вашем сердце определяет вообще вашей жизни. То, что в вашем сердце определяет ваши ходы в жизни. Но если там Иисус должен занять самое большое место там, а его там нет, то что-то не хватает. И эта нехватка, вы постоянно будете чувствовать его. Хотите, не хотите. Сколько бы вы не жили, вы будете чувствовать эта нехватка. Хотя вы можете не знать, что это именно в Боге не хватает вам. Вы будете искать что-то. Но эта нужда ваша не исполнится, пока вы не придете к Богу. Но когда вы придете к Богу, вы почувствуете, что облегчение. Но если даже вы придете к Богу, если вы ходите в церковь, а Он не на первом месте в вашей жизни, все равно вы не будете полностью счастливы. Так что это место, которое пустое Бог резервировал для себя, оно называется первое место в сердце каждого человека. Это называется первое место. Так что, если вы хотите выяснить, есть ли идол в моей жизни или нет, давайте подумаем. Все смотрите на меня. Определите себе, пожалуйста, у вас в жизни, что на первом месте. Если на первом месте работа, это значит, у тебя есть идол. Потому что первое место в сердце, в жизни каждого человека должен быть Господь, любовь к Богу. Как это так? Я вообще не верю в Бога до сегодняшнего дня. До сих пор не верю в Бога. Молодец. Значит, ты всю жизнь служишь идолу. Добро пожаловать. Ну как это так? И какому идолу? Я служу. Но детям посвящаю свою жизнь. Я свою жизнь ради детей жил. Привет. Правильно.
Конечно же. Ради детей надо жить. Но дети не могут занять место, которое по праву Богу принадлежит. Слышите меня? Дети тоже имеют свои места. Но если ты постараешься их ставить на место, где Бог принадлежит, ты губишь их. Поэтому многие люди, которые посвятили свою жизнь Богу, детям, поэтому их дети, наоборот, стали непослушными. Их дети стали такими, которые больше проблем, больше устройства, больше неприятностей в жизни им же приносят. Почему? Потому что своевременно то, что Богу они должны были дать в своем сердце, они дали детям. Если ты посвятил свою жизнь на первом месте работы, эта работа, которую ты поставил вместо Бога в твоей жизни, она разрушит тебе. Разрушит твое здоровье и твою жизнь в конце концов. Потому что ты поставил его не на правильном месте. Это уже получается идол. Что у тебя на первом месте в жизни? Вот эта штука, что у тебя на первом месте в жизни, учеба. Вот эта учеба есть идол. Всякое, что на первом месте в жизни человека, что не есть Бог, есть идол. Ты говоришь, что на первом месте моей жизни есть моя работа. Твоя работа твой идол. На первом месте моей жизни, самое важное в моей жизни мой муж, моя жена, твой муж, твоя жена есть твой идол. Ну как это идол? Что мне говорите? Ерунду какую-то, я больше в вашу церковь не приду. Ну не приди. Тебя что, умоляют кто-нибудь? Зато, хочешь не хочешь, ты попадешь на небо к нему. Ты можешь отказаться прийти сюда в нашу церковь, но ты попадешь туда на небо к Богу. Тогда он у тебя спросит. Оттуда, конечно, уже никуда не убежишь. Он тогда у тебя спросит. Ты жил здесь на земле, и место, которое мне принадлежало, место, которое я резервировал себе, твоей жизни, ты отдал жене. Поэтому у вас, во-первых, скандалы не прекратились и не прекратятся. Во-вторых, поэтому ты попал в ад. Потому что ты мне не дал мое должное место. Всякое, что человек ставит на месте Бога, либо человек потеряет эту штуку, в конце концов, либо эта штука его погубит. Ты слушаете меня? Если эту работу ты ставишь на первом месте, и ты не слушаешь Богу, ты говоришь, мне никогда до Бога, мне никогда ходил в церковь. У меня работа, я сам. И даже если человек ставит себя на первом месте, какое у тебя самое важное, что у тебя самое важное в жизни? Самое важное в моей жизни, это я. Я себе забочусь, я зарабатываю себе для жизни, я себе. Если человек ставит себя на месте, которое принадлежит Богу, либо вы погибите себя, либо вы потеряете вообще свою жизнь. Я вам это все докажу в Библии. Мы идем просто этапно сейчас, постепенно. Идол – это что-то в жизни человека, что является что-то более важное, если это не Бог, кроме Бога. Идол – это то в вашей жизни, ради которого вы готовы бросить все и идти делать что угодно. Идол – это ради чего вы, это то, что вы слышите, вы можете переостановить делать, чем вы занимаетесь сейчас, и идти туда, забежать туда. Потому что, это вы не шутите с этим. Если это не Бог, это ваш идол. Спросите у соседа все, что у тебя или кто у тебя на первом месте в сердце, в жизни. Откройте, пожалуйста, Евангелие от Матфея, 22. Евангелие от Матфея, 22 глава, 36 стих. Евангелие от Матфея, 22, 36 стиха ниже. Вы знакомы с этим местописанием? Я вам еще расскажу. Евангелие от Матфея, 22, 36. Спрашивают у Иисуса, учитель,
Какая наибольшая заповедь в законе? Иисус сказал ему: возлюби Господа Бога твоего всем сердцем твоим, и всей душею твоей, и всем разумением твоим. Это первая и наибольшая заповедь. Вторая же подобная ей: возлюби ближнего твоего, как самого себя. На этих двух заповедях утверждается весь закон и пророки. Спрашивал у Иисуса: какая самая большая заповедь на свете? Иначе говорят, это значит, можно тут и говорить, что это обозначает, задают ему вопрос: Иисус, какое самое важное занятие на свете? То же самое. Если люди спрашивают, какая самая большая заповедь, что нужно выполнить, что нужно соблюдать, это обозначает, это то же самое, что можно перефразировать этот вопрос и говорить: Иисус, какое самое важное занятие на свете? Вы согласны со мной? Хорошо, давайте зададим этот вопрос таким образом. Какое самое важное занятие для человека на свете? У Иисуса спрашивал, потому что он учитель, он самый главный учитель, который когда-то жил. Иисус говорит: самое важное занятие для тебя и для меня на свете — это возлюбить Господа Бога своего всем сердцем твоим, всем сердцем твоим. Алло? Не уступаешь ли ты там, чтобы любить Бога всем сердцем? Насколько ты любишь Его всем сердцем? Не, конечно, не как жену, конечно. Не как детей, конечно, но его люблю. О, видите как? Значит, уступайте в этом направлении. Именно его нужно любить всем. Самое важное, самое почетное занятие для любого человека — это возлюбить прежде всего Бога. Не просто любить как-то, но всем сердцем. Но посмотри в себя, в своей жизни, насколько я справляюсь с этой первой и единственной заповедью. Насколько я справляюсь. Люблю ли я его всем сердцем? Так? Во-первых, всем сердцем твоим и всею душою твоей. Душа — это воля, интеллект, ум, эмоции, чувства. Чтобы я его возлюбил всей душою, всей волей. Добровольно, значит. Всем сердцем, всей волей, всей душой. Справляю ли я с этим задачей? Самые почетные задачи для любого человека. И всем разумением твоим возлюби его. Это первая и наибольшая заповедь. Братья и сестры, если есть что-то, что ты любишь всем сердцем, если есть что-то, что ты любишь всей душой, но это не Бог, значит, это есть твой идол. Вы знаете, когда мы попадем на небо, вы получите много шок, много сюрпризов. Много сюрпризов. Вы не увидите многих людей, кого вы здесь знали, как члены вашей церкви. Их нету, не попали, не успели туда. Куда они пропали? Потому что они ходили в церковь, но Бога всем сердцем, к сожалению, не любили. Больше любили работу или что-то другое. Слушайте меня. Если это самая первая и важная заповедь, и ты это уже нарушил, какой смысл тогда остальные соблюдать? Какой тогда смысл в том, чтобы остальные соблюдать? Поэтому все первые послания Иоанна говорит о том, чтобы хранить себя от идолов. Дети. Если ты дети, как только что ты начинаешь допускать идол в своей жизни, ты теряешь право быть детем. Когда я влюбился в свою жену, я хотел жениться, вы знаете, у меня была такая борьба. Я уже начинал думать, кого я больше люблю, жену или Бога. Господь, спаси меня. Я начал молиться, что Господь не допусти, пожалуйста. Вы знаете, ты должен всегда смотреть за собой, чтобы не допустить, именно не допустить идола в своем сердце. У тебя есть дети, слава Богу за детей, но ты можешь допустить. Так, незаметно.
чтобы идол, чтобы дети стали идолами в твоей жизни. Потому что ты о них заботишься, ты любишь их, ты воспитываешь их. Но если ты больше их даешь им чуть-чуть превосходства над Богом, ты все покончено. А ты говоришь, как это так? Не люби детей, не люби жену или что ли? Я сомневался, если ты любишь свою жену, как я свою люблю. Конечно, любить жену. Конечно, любить мужа. Но послушай. Библия говорит, что Бога надо любить больше, прежде всего. Приближайся к Богу. Почему? Я объясню. Три человека приближите близко. Хорошо. Допустим, это верующий. Наверное, еще нам надо еще одного человека. А это Бог. В прошлый раз он был кем? Но не важно. Сейчас Бог, а это верующий. А это ребенок, допустим. Единственный ребенок всю жизнь ждал. И Бог, он имел ребенок, слава Богу, он любит своего сына. А это Бог. А Бог требует сначала возлюби меня, а потом сына. Он говорит, как это так? Ну это тяжело, Господь. Ну как это же кровь моя, это же мое родное. Моя родная. Или как его родная. Родная. Хорошо, Нива. Говоришь, Господь, мне тяжело. Вы послушайте, это Бог лучше любить сначала Бога. Вы знаете почему? Потому что написано, Бог есть чего? Любовь. Если Бог есть любовь, это значит, 1 Иоанна 4:8, это значит, что Он есть источник любви. Если Он прежде всего возлюбит Бога, Бог на первом месте в его жизни, Он будет питаться любовью, Он же есть любовь. Вот на вся любовь получается. А это человек. Это тоже его ребенок человек. Если он подкреплен, хорошо к нему, это как водопровод. Водопровод будет любовь течь отсюда сюда, чтобы по-настоящему возлюбить вот это его ребенок. Потому что он есть любовь, источник любви. Он будет ему учить любить его. Но если он скажет, нет, я люблю его, но я не нуждаюсь в тебе, засохнет любовь настоящая к нему, Божьей любви. И это не передастся сюда. Настоящая любовь не передастся сюда. Сюда идет только эмоция. Эта эмоция и любовь человеческая будет раздражать его. И вместо, чтобы он больше любил его, он будет ненавидеть его. Это вся его действия любви будет только его раздражать. Вы понимаете меня? И вроде это начнет говорить, вроде бы я все делаю, вроде бы я молюсь, я ради тебя работаю, я ради тебя это делаю, ради тебя другого делаю, а он вообще до него не доходит. Потому что то, что от него идет к нему, не идет от Бога, не имеет источника. Но как только что, либо это не важно, ребенок, или муж, или жена, наоборот будет действие. Но если подкреплено хорошо к Богу, ты сначала питаешься оттуда, поэтому ты должен ценить больше твое отношение с Ним, чтобы оттуда от Него перешло к тебе вся полнота Его любви. А потом тогда, даже хочет ли он или нет, его любовь, которая идет оттуда к тебе, притягивает его как магнит. Даже если он сам от этого убежать, эта любовь его будет притягивать. Поэтому, куда бы он не убежал, в конце концов он придет домой как блудный сын. Потом, папа, он не искал. Он просто служил Богу, у него все хорошо. И потом, любовь папы его нашла там. И он сам прибежал обратно к отцу, говорит, отец, прости меня, и потом его объял. Поэтому то, что ты должен дорожить больше всего в твоей жизни, это твои отношения с Ним. Поэтому твой идол есть Бог. И поэтому это не называется идолом, это называется нормальные отношения, отцовские с Богом. Те дети, это значит он Бог, он ваш отец. А этот
Другое, если ты заменишь это все и удалишь Бога, или Бога поставить на первом месте, на втором месте, ты получается все наоборот, все то, что ты хотел. У кого это уже было в жизни? Что ты пытался больше любить мужа, больше жену любить, ты все делаешь, или ребенка, все делаешь, может быть, до Бога, вы еще Бога вообще не знаете, а наоборот получается. Наоборот. Вроде бы ты любишь его, а он, у кого это было в жизни? Конечно, почему это было? Потому что вы этот принцип не знали. Аминь. Принцип этого не знали. Поэтому, если вы будете прежде всего Бога любить так и приближаться к Богу, Бог научит вас передать Его любовь по-настоящему вашим детям или вашей супруге и так далее. Но даже если вы будете ходить в церковь, но Бог не находится на первом месте, все равно Бога не обманешь. Хотя ты ходишь, но Он не на первом месте в твоей жизни, его не обманешь. Все равно не получится. Пока ты не сделаешь переостановку у себя в сердце, и будешь любить Бога всем сердцем, всем разумением и всей силой своей, порядок не будет. Если твой бизнес находится на первом месте, к сожалению, этот бизнес тебя погубит. Либо ты потеряешь вообще бизнес, либо он тебя уничтожит. Дети! Вы дети Бога здесь сегодня? Дети, будьте больше детям с Богом, родной с Ним. И храните себя от идолов. Евангелие от Матфея, 10 глава. Простая такая. Я считал, я говорю, Господь, это же все понятно. Но так сильно пришло ко мне. По-другому. Я говорю, что-то здесь сильнее. Если это пишется так, знаешь, что-то здесь? 10 глава Евангелия от Матфея. Так? 37 стиха по дальше. 37 стиха. Здесь Иисус говорит, кто любит отца или мать, давайте начнем с 36 стиха. 36. И враги человеку домашние его. Вы слышите? Враги человеку домашние его. Почему врагу человеку домашние его? Послушайте. Кто любит отца и мать более, нежели меня, недостоин меня. Потому что как только что ты начинаешь любить родных, домашних твоих, больше, чем Бога, они становятся тебе врагами. Враги человеку, что? Домашние его. Почему? Потому что ты их возлюбил больше, чем его. Твои домашние становятся тогда твои враги. Муж и жена живут в доме. Они живут как сами на работе, все хорошо, а дома все. Как будто два самые страшные враги живут в доме. Не получается. Враги человека и домашние его. Когда домашние становятся врагами, тогда, когда кто-то из них, или они обои, начинают любить матери или отца, или эти родные больше, чем Бога. Читайте, написано. Враги человеку домашние его, кто любит отца или мать, более нежели меня, недостоин меня. И кто любит сына или дочь, более нежели меня, недостоин меня. И они станут его врагами по консеквенцию. Так, и кто не берет креста своего, и не следует за мною, тот недостоин меня. 39 стих. Сберегший душу свою, потеряет ее. А потерявший душу свою ради меня, сбережет ее. Что это значит? Человек, который хочет что-то сохранить в себе, сберечь, не может это отдать Иисусу. Он потеряет его. А кто говорит, Господь, я отдаю тебе этого ребенка, это моего мужа, мою жену, я тебе прежде всего люблю. Прежде всего тебя ставлю на первом месте, то потеряй что-нибудь ради меня. Наоборот, не теряй, не потеряй его. Сохранить. Я слышал историю одной девушки в Иисусе Навине.
Tam jest u nas biblijska szkoła Jezus Nawin. I здесь, tam u nas порядок такой. Нельзя встречаться молодым. Потому что когда люди влюбляются, пока студенты, они забивают об учебе. Это не лучшее занятие. Влюбиться и одновременно учиться. Потому что ты начинаешь мечтать слишком много. Ты сидишь в зале, но ничего не доходит. Поэтому мы это понимаем. Поэтому мы делаем такой порядок. Либо учеба, либо любовь. Если ты любишь человека, подожди сначала год. Только после года закончишь школу, потом можно встречаться и любить. Эта девушка была в ужасном депрессии раньше. Бог его исцелил от депрессии, вытащил ее, она не выходила из дома. Я знаю ее историю. Она не выходила из дома больше, чем года. Потом смотрели нашу передачу. Бог ее исцелил от депрессии. Она начала приезжать из другого города сюда. Каждый день. Потому что она начала так жить. И насколько радостная жизнь стала для нее. Она, есть другой парень, который не серьезный такой. Есть люди в церкви, которые не приходят в церковь, еще не утвердились, не искренне ходят с Богом. И начали тебя предлагать что-то греховное. И знаешь, что это человек погибели. Убеги от такого человека. Есть другой парень, который тоже ходил в церковь, не серьезный. А эта девушка была серьезная. Но она учила в Иисусе Навина. И потому что они ездили, по-моему, на поезде вместе, или электричка вместе, парень начал делать ей предложение, встречаться. Давай будем встречаться. Она там уже мы говорили, что нельзя встречаться, пока ты учишься в библейской школе. В конце концов, если встречаться, тогда идите делайте помолвку. Мы не встречаемся, как в миру здесь. Почему мы делаем помолвку? Чтобы люди не встречались, как в миру? Потому что мы не хотим разбивать друг другу сердце. Это мы дети Божьи, вы понимаете? Что толку, что я с тобой буду гулять сегодня, а потом выброшу тебе и разочарование. Поэтому это нельзя в церкви. Это мир, и мы не приносим мир в церковь. Аминь. И эта девушка уже забила, что когда-то вообще она не могла ходить. И тем более познакомиться с этим парнем. Они бы вообще никогда не увиделись, потому что она вообще не выходила из дома депрессии. Сейчас депрессии нет, уже жизнерадостная, уже думает, что она всегда так была. Уже забила, что это именно Бог ее поставил на ноги. И они начали встречаться. А это называется прелюбодеяние, когда вы не женаты, и вы встречаетесь. Там это грех. Они начали встречаться, ее исключили из библейской школы. Вы знаете, но послушайте, что я вам говорю. Всякий раз, когда ты делаешь выбор ради что-то греховное, когда ты ценишь, предпочитаешь что-то Бога, она перестала ходить в церковь. Я говорю, что, почему мы хотим жениться? Парень перестал ходить в церковь. Вы знаете, вместо чтобы они женились, они себе насколько испортились, что они потеряли друг друга даже. Потерял Бога, потерял церковь, потерял даже человека, ради кого-то оставил церковь. Печально. И опять депрессию. Опять не может выходить по 3 месяца из дома. Потому что когда человек начинает забивать, от чего Бог его вытащил. Вы слушаете меня? Когда вы начинаете забивать, от чего Бог вытащил вас, вы начнете допускать идола в вашей жизни. Идол, который у нее было в жизни, вы знаете, какой было? Хочу выйти замуж. Была такой идол. Хочу выйти замуж. Мне уже 27 лет, я уже имею ребенок, у нее был ребенок раньше. Я хочу выйти замуж. Тем более он ходит в церковь, на веру, слава Богу. Если это Бог дает тебе парня, он от тебя никуда не уйдет. Аминь. Тем более в то время, когда ты должна оставить библейскую школу и церковь оставить. Мне просто жалко стало. Человек был радостный. Не допусти идол. Почему? Потому что сберегивши свою душу, ты заботишься о том, чтобы выйти замуж. Это твоя забота на первом месте. Ага. Ты вообще не выйдешь замуж. Либо ты выйдешь, и вообще это замужество, ты потом скажешь, лучше бы не выйти вообще. Берегивши свою душу, потеряй ее. Но то, которое отдает свою душу Богу, говорит, Господь, я ради тебя, Он наоборот бережет. Вы слушаете меня?
Домашние человека становятся его врагами, когда он возлюбляет их больше Бога. Это написано. Враги человеку домашнего его. Потому что он возлюбил отца и матери, и дочери, и сына больше его. Hello, дети, храните себя от идолов. Я знаю людей, которые приходили, пастор, молись за мой бизнес, молись за меня. Молился очень хорошо за него, он начал зарабатывать, а потом он говорит, что у меня $30,000 десятина, Бог благослови его. А раньше он вообще $3 не мог дать. Но он говорит, эти деньги я не могу сейчас дать Богу в десятину, потому что я должен вложить опять. Когда я вложу, будет 300 тысяч, тогда я принесу десятину. Он уже делает бизнес на Бога. А раньше получить 300 тысяч еще больше тяжело дать Богу. Он начал пропускать служение, по одному и пропал. Я слышал о нем сейчас, говорят, что через 1,5 года человек вообще его ищут в милиции, как это? Розыске попал, все. Он не то, что сейчас даже у него и $30 нету. Поэтому нужно стараться хранить себе всегда от идолов. Смотри за собой. Это начинает приходить ко мне, занимает мое сердце, мои мысли, и слишком много все. Отсекать. Смотри за собой, наблюдай за собой, чтобы у тебя не был чего? Идолов. Знаете, Бог нас с вами искупил для одной цели только, чтобы мы могли приблизиться к Нему. Мы были вообще рознаны, изгнаны раньше от Него. Мы блуждались от Него раньше. Мы были заблуждающие овцы раньше. Но Он искал нас, нашел нас, чтобы между нами ничего не было, чтобы мы были близки к Нему. И чтобы Он и мы ходили рука об руку, плечом с плечом. Откройте, пожалуйста, Галатам, 4 глава. Галатам 4, 4 стиха по 8. Галатам 4, 4 стиха по 8. Но когда пришла полнота времени, Бог послал Сына Своего Единородного, который родился от жены, подчинился закону, чтобы искупить подзаконных, дабы нам получить усыновление. Вы слушаете? Бог послал Своего Сына, чтобы ты и я могли получить усыновление. Так, у Него, чтобы мы стали Его детьми. 6 стих. А как вы, сыны, вы сейчас сыны, вы сейчас дети, то Бог послал в сердца ваши Духа Сына Своего, вопиющего Ава Уши. Бог усыновил нас, дал нам от Своего Духа. Первое то, что у Него есть. Дух Его Он дал нам. Первое то, что у тебя есть, твое сердце должно быть отдано Ему. Чтобы ты мог вопивать к Нему Оши Ава. Отец. Дорогой Отец. Чтобы ты мог быть только с Ним. Раньше мы были далеки от Него. Грех стоял между мной и Он. Я не мог его назвать Ава Оши. Я не мог говорить с ним, как я хочу. Я не мог ходить в церковь, когда я хотел. Я не мог жить с ним. Но когда полнота времени пришло, Он тебя нашел. Спас тебя. Омыл тебя и дал тебе духа его, чтобы этот дух закрепил тебя с ним. А если ты что-то другое допускаешь между вами, опять разрыв. Тогда человек приходит в суждение и, не дай Бог, смерть и ад. Если вы пришли сюда первый раз, и вы еще не приняли Иисуса, этот дух усыновления еще не пришло к вам, мы помолимся за вас сегодня. Бог даст вам этот дух усыновления, и вы станете с детьми, полноправными детьми Божьими во имя Иисуса Христа. Откройте первое послание Иоанна, 2 глава. Первое послание Иоанна 2:15. Первое послание Иоанна 2:15. Что составляет людей иметь идолов? Братья и сестры, я хочу вам предупредить и сказать,
Что каждый день дьявол делает все возможное, чтобы послать идола какого-то в сердце ваше. Вы слушаете меня? По-всякому идет борьба, идет старание у сатаны, чтобы вам ставить в сердце идола. Потому что он знает, как только что вы допустите идола в своем сердце, ваши отношения с Богом начинают разрываться. Вы начинаете удаляться от Бога. И 15 стих, 2 глава 1 Иоанна. Не любите мира, видите предупреждение. Дети, как не пропустить идолов в своем сердце. Не любите мира, не того, что в мире. Кто любит мир, в том нет любви отче. Потому что ты будешь любить одного, либо мир, либо Бога. Именно любить. Ибо все, что в мире, похоть плоти, похоть очей и гордость житейская, не есть от Отца, но от мира этого. И мир проходит, и похоть его, а исполняющий волю Божию пребывает вовек. Вы слушайте, Библия говорит, не любите мира, не того, что в мире. Ты скажешь, как это, ты проповедуешь, не любите мира, и не того, что в мире, а ты ходишь в галстуке, хорошем галстуке, хорошем костюме, ты хорошем итальянском обуви ходишь. У тебя есть BMW, ты ездишь на большой машине, как это ты больше меня любишь мир. Видите, Библия не говорит, что не пользуете то, что в мире. Библия не говорит, что вам не нравится то, что в мире. Нет. Но Бог говорит, чтобы я не любил. Какая разница? Стоп, слушайте, смотрите сюда. Любить – это что-то, во что вкладывается сердце. Потому что ты любишь не эмоции, не чувства, не только плотью. Это последствия. Но ты любишь именно сердце. Любовь имеет именно происхождение от сердца. Если Библия говорит не любить сердце, это значит не вкладывать в твое сердце то, что в мире. Не любить мир значит не вкладывать в твое сердце мир. Вы знаете, есть такие люди, которые любят мир. Они переживают об этом. Знаете, если у меня не будет этого, я не переживаю об этом. Если у меня нет машины, я иду на метро, трамвай. Если нет, потому что я не люблю это. Я вообще не... Если ты соберешь все то, что у меня есть, ограбили мою квартиру 4 раза в году, все собирали видео, магнитофон, первый раз собирали телевизор, все. Даже ремни, даже носки собирали. Такие бедные воры были. Все собрали. А я пришел домой, я говорю, пришли? И она сейчас смеется и прославляет Бога. Почему? Потому что я понимаю, что моя богатство не в этих вещах. Но другой человек, он бы вообще, он бы плакал, он бы расстраивался. Сказали, иди в суд, иди напиши заявление. Я говорю, я? Зачем? Зачем иди? Какая разница? Мое сердце нету там вообще. Собрали, слава Богу, будет другое. Бог даст другое, потому что Бог понимает, что мое сердце там нет. Любовь, поэтому, когда Бог говорит, не любите мира, это значит, пускай твой мир, пускай твое сердце не будет зациклено ни во что в этом мире. Ни во что. Ни во что. Вы слушаете меня? Твое сердце не должно быть. А многие из вас говорят, да, у моего сердца нету там. Хорошо. Это проверяется, когда этого не будет у вас. Кто-то говорит, они вложили свое сердце в детей. Авария случилась, ребенок умер, допустим, или что-то такое. Они попадают в такую депрессию, что они уже не могут верить туда. Церковь уже нельзя идти, молиться уже не могут и так далее. Что случилось? Их сердце виновато. Хотя надо любить детей, но если они на первом месте, вот ты попадаешь в такую депрессию. Поэтому именно Бог должен быть на первом месте. Не любите мир, значит не вкладывать в свое сердце. Это слишком рискованно. В вещественных вещах, мирских вещах. Не вкладывайте в ваше сердце. Не любите мир или того, что в мире. Почему это рискованно? Потому что все, что в мире, ты вкладываешь твое сердце в работу, в деньгах, или что-то другое, все то, что в мире,
поход плоти, то, что связано с своей плоти, поход ушей, свои глаза, и гордость житейская, чем ты хвалишься, что всякая житейская гордость, Библия говорит, мир проходит, и все то, что в ней. Все, если мир проходит, и все то, что в нем, а твое сердце тоже там, значит, и твое сердце пройдет вместе с миром. Потерял. Значит, увы, МММ, ФО пропала. Или как называется? ФО, МММ, или АО, да. АО, МММ, пропала, ликвидация, банкротство. Фирмы не стало. Или что у вас здесь? На Украине было подобное случай, или не было? Были, да? Вот, Меркурий, да? Хорошо. Но тут просто хуже будет Меркурий. Будет хуже, чем ММО, АО. Здесь, это вообще суть жизни. Если ты будешь вклад любить мир, и любить, что любит, что в этом мире, ты обращен, обращен на банкротство. Мы говорим людям, принесите ваши сертификаты, ваучеры, принесите в церковь, мы приобретем здание для церкви. Если у нас хватит, соберется сколько количества, сколько вы уже собрали? Сколько количества уже собрали? Только 300, а у нас в церкви больше 2000 человек. Видите как? Они это нет, я не могу, я хочу получить дивиденды. По 5 гривен в месяц. Хорошо, получи дивиденды. А дивиденды, которые Бог дает, ты потеряешь это. Hello? Поэтому кто еще не вложил свои ваучеры? Никуда. Вы еще не вложили никуда, вы еще... Вы слышали объявление или нет? А почему не привезли? Говорят, до конца февраля собирают его здесь. Конечно, это ваше дело. Вложи куда ты хочешь. Но запомни, в Библии написано, не любите мир. Или того, что в мире. Потому что мир и все. Ты говоришь, что нет, мое не так не будет делать. Хорошо? И все, что в мире, пройдет. Даже если Бог тебе ни копейки не даст обратно, зато когда ты будешь видеть это здание, ты скажешь, слава Богу, мое счастье тоже там есть. Когда люди будут исцеляться, будут получать спасение, ты будешь говорить, слава Богу, я вложил свое Иисуса там. А у тебя ничего там не было, приходишь только получателем быть. Потребителем. Но даже если Бог тебе деньги не даст, написано, исполняющий волю Божью пребывает вовек. Потому что только праведные наследят землю. Вы слышите меня? Бог говорит, что то, что вы делали для Него, пребудет вовеки. И если вы будете исполнять Его волю, ваше сердце в Нем, вы сами пребудете вовеки. Аллилуйя. Но не об этом, я даже не знаю, почему я вспомнил об этом. Но не об этом мы говорим сейчас. Мы говорим о том, чтобы ты сохранил себя от идолов. Амин? Сохрани себя от идолов. Сохрани себя от идолов. Можно иметь что-то в этом мире, потому что второе послание Коринфянам 8:9 говорит, ибо вы знаете благодать Господа нашего Иисуса Христа, что Он обнищался, Он, будучи богатым, обнищался ради вас, дабы обогатить вас Его нищетою. Иисус обнищался, чтобы мы обогатились Его нищетою. Значит, как это я могу иметь богатство? Как это я могу иметь богатство и все равно не любить мир? Очень просто. Мое сердце там не должно быть. Иисус говорит, допустим, если кто отдаст дом, в этом веке я дам 100 домов ему. Если кто отдаст квартиру, я дам ему 100 квартир. Зачем мне 100 квартир? Потому что Бог не даст, и Он даст. Но Он даст тебе, чтобы я мог нуждающимся дать. То есть Бог не против богатых людей.
багатые будут и в церкви, и обязательно будут. Но Бог хочет, чтобы ты, проблема не в богатстве, а в том, чтобы твое сердце не было в богатстве. Чтобы ты мог распределять твое богатство. Если у меня будет $1000, я буду рад, потому что это для меня, но это не ради меня, потому что какой-то процент из них другие тоже будут благословлены. Видите, почему какая разница в том, богатых людей в миру и в церкви, Бог будет обогатить людей, только которые будут уметь распределять их. Бог просто доверяет тебе деньгами, чтобы ты мог уметь распоряжаться ими. Поэтому Он обещал, чтобы обогатить нас. Но некоторые люди говорят, написано, а я вообще не получал никакое благословение. Бог тебя не обогатит никогда, если Он тебя не может доверять. Что то, что в твои руки придет, что ты будешь другим правильно раздавать. И распределять. Вы слышите меня? Именно поэтому некоторые никогда ничего не получают от Бога. Именно поэтому некоторые бизнесы не могут просветаться. Потому что Бог не может доверять им, что эти деньги пойдут на дела других, не только на личные дела. Вы слышите меня? Так что сохраните себя. Последнее место Писания, 1 Иоанна, 1 глава. Откуда мы начали, но 1 глава сейчас читаем. 3 стих. О том, что мы видели и слышали, возвещаем вам, чтобы и вы имели общение с нами. О том, что вы видели и слышали, возвещаем вам, чтобы и вы имели общение с нами, а наше общение с Отцом и Сыном Его, Иисусом Христом. Видите, самое главное – это общение с Отцом и Сыном Его. А когда вы принимаете то, что мы учим вас, вы имеете и с нами общение. Аминь. И 6 стих. Если мы говорим, что имеем общение с Ним, с Иисусом, а ходим во тьме, то мы лжем и не поступаем по истине. Это не может быть иметь общение с Ним и ходить во лжи. Аллилуйя. Давайте станем и скажем: Иисус, сохрани меня от идолов. Господь, сохрани меня от идолов. Мы молимся. Помолись, чтобы Бог тебя сохранил от идолов, чтобы те вещи, которые Бог тебе дал, как благословение, чтобы они не превратили в идолы в твоей жизни. Попроси у Бога: Господь, я не хочу, чтобы твою работу, которую ты мне дал, стал идолом. Я не хочу, чтобы дети, которые ты мне дал, стали идолами. Я не хочу, чтобы все машину или все то, что ты мне дал, стали идолами. Помоги мне, Господь, любить тебя прежде, любить тебя сначала и остальных потом. И остальное потом. Отдай себе Богу и поговорите с Богом, чтобы Он очистил вас, ваши желания, ваши чувства и так далее. Мы молимся, братья. Молимся. Сохрани меня, Господь. Сохрани меня, Господь. От мира, от осквернений. Прилепи мое сердце к Твоему сердцу, чтобы ничего не было между нами. Давайте мы все закроем свои глаза и будем молиться. Каждый молится. Господь, во имя Иисуса, мы благодарим Тебя за Твое Слово, которое мы уже слышали. Господь, в имя Иисуса Христа, я молюсь, чтобы Твой мир, Твой покой пришел, Твое сердце Твоих детей во имя Иисуса. Господь, я запрещаю всяких идолов, всяких обманов, которые приводят людей к идолам. Именем Иисуса Христа я беру власть над ними, свергаю всякие идолы в сердце Твоего людей, Твоего народа, Господь, и постановляю, чтобы Ты сам был на первом месте, чтобы никто из этих, Господь, не попал под уловку дьявола. Именем Иисуса Христа, чтобы все следовали за Тобой до конца своей жизни. Во имя Иисуса Христа, весь народ сказал: дайте Богу славу. Аллилуйя.